Та усіх глядачів телеканалу Гамма на часі програма наголос заощадити до 4,5 мільярдів гривень бюджетних коштів завдяки переходу на електронні тендери. Така мета стоїть перед міністерством економічного розвитку у 2016 році. Відповідний законопроект прийняли наприкінці минулого року. У міністерстві вже повідомляють, що наразі в пілоті перебуває близько 2% усіх державних державних закупівель і вдалося зекономити вже більше ніж півмільярда гривень. Чи справді? Електронні закупівлі це революційний прорив уряду та глобальна реформа, яка здатна подолати корупції у цій сфері. Про це сьогодні у нашій програмі і студії і юрист громадської організації, публічний аудит Володимир Тарчинський. Доброго вечора, пане Володимире. Володимир. Добре. Ну, прийняли документ. Ми його обов'язково проаналізуємо, але спочатку хотілося розпочати наше інтерв'ю з такого питання: от чому стільки розмов про електронні державні закупівлі, власне, що не так у нашій системі. Ну, смотрите, вообще идея проведения электронных торгов, она не нова. То есть, и здесь, наверное, вопрос больше в том, что в связи с интеграцией европейской, как бы, скажем так, может быть, и юридическое, поле экономическое, все остальное, это и есть одно из требований Европейского Союза то есть переходить к таким э, закупкам, это у них давно как бы используется. И считается, что это один из способов сэкономить как бы, деньги, упростить и, ну, скажем так, убрать эту составляющую коррупционную из этих торгов. Поэтому... Еще в первый, как бы предыстория всех вот этих законодательных новелл, да, электронных, был старый закон о закупках 2010 -го года. В 2012 году в него были внесены изменения, туда тогда еще добавили электронный аукцион. На самом деле действительно один из такой ну прорывов, скажем так, и очень неплохо был он там прописан аукцион, но почему-то им не стали пользоваться. Да, может быть, потому что боялись этих электронных аукционов, но даже если сравнивать аукцион, который был прописан в том законе и нынешний, то даже в нынешнем законе, мне кажется, даже есть, ну, он не более такой детализированный, как был ранее. Ну, а от него в 2014, когда принимали последующий новый закон, отказались. То есть полтора, почти два года все государственные структуры. Uh, использовали і проводили свої торги без этого, без аукциона, і зараз він появляется вновь і це преподносится як ну манна или панацея від всіх цих ну, грабіжей, так скажем на государственных на деньгах. Ну, основна проблема, я так розумію, це корупція, все ж таки, яка залишається, яка діє. Скільки ми втрачали, скільки втрачала взагалі держава коштів саме від таких відкатів? Ну, смотрите, здесь судить, ну разные експерти, разные чиновники говорят по разному. Взяли. За основу старое интервью, ну, так скажем, одного из самых главных или бывших коррупционеров, которые сейчас во всех бедах, как бы в стране, обвиняют, вот еще будучи президентом, Янукович говорил о 15%. Да? Ну, можно взять давайте среднюю цифру, ну, 12,5%. То есть от денег, которые тратятся как бы на закупки, ну, и мы получаем достаточно большие суммы, то есть, это порядка 45%. 40... 50 и 60 в зависимости от бюджета миллиардов гривен. Я находила такую информацию, что мы встречаем 75% взагали от всех этих тендерных закупок. Ну, я же говорю, это цифры абсолютные. Как их люди высчитывают, не совсем понятно, потому что почитать очень сложно. Средняя, ну, как э, размер, как многие, опять же, говорят, участвуют в торгах, или те же журналистские расследования, которые нам говорят о завышениях, ну, средняя это 30%, там, процентов 40, ну, это в зависимости от суммы возврата, так скажем, Так називаємо про який говорять при закупці. Ну, такий процент був середній. Він в різні времена все залежить від воровітості чиновників, які сколько хочуть себе отримати час господарства дітей. Але все ж проблема є: крадуть, крадуть чимало грошей і хочуть вирішити цю проблему саме тим, що вводять електронні закупівлі. І закон прийняли. І які ви вбачаєте там плюси? Давайте розпочнемо з хорошого, тому що критики, я знаю, у вас також не менше. Да хорошее это действительно упрощается и работа тендерного комитета э, сама подача, То есть и упрощается, мне кажется, работа для, СМ... для тех, кто хочет участвовать в процессе закупок. То есть для предпринимательства это, в принципе, неплохой закон. То есть, ну как, чтобы объяснить, в чем выглядит система. То есть если раньше человеку надо было отксерить неимоверную уму документов, собрать все справочки, все остальное и направлять это, то сейчас, в принципе, заявка отправляется в электронном виде на площадку электронную э, предприятия. То есть человек сообщает о о том, что он желает, ну, он видит, все опубликовывается, какие будут предприятия проводить торги, человек это видит, отправляет свои заявки, потом система электронная, она все собирает, все выставляет по ценам, то есть формируется в электронном виде уже протокол сразу же, и выставляется, и тогда наступает самое вот это... Тот негатив, о котором мы, в принципе, и говорим, э -э вот эти все документы от предприятий будет уже оценивать -э непосредственно представитель тендерного комитета. А уже после того, вот тот самый электронный аукцион, о котором мы говорим, то есть на аукцион -э выйдут -э только те... Кто пройдет вот эту проверку человеком, то есть членом тендерного комитета. Тобто людський фактор, людський який фактор, не так то залишается людский фактор. Мы упускаем возможности так взять какие взятые хабары або там. Іншого. Ну тут даже не то что ну или хаб... да или какую-то благодарность, скажем так, или, скажем так, отсеять ненужных участников и просто на аукцион тогда выйдут только те, которые могут быть и повязаны между собой. Ну, грубо говоря, фирмы разные, но. собственник, конечно, бенефициар у них будет один, и, в принципе, кто там выиграет уже не будет иметь значения. Вот в чем самая проблема, что до аукциона электронно, вот это для до всего этого плюса есть вот этот вот деталь, на которую все почему-то упускают. То есть это только внимательно анализируя закон, мы находим этот пункт о том, что проверять предприятие участника на соответствие квалификационным критериям, которые выставляются, будет будут члены тендерного комитета, которые являются людьми, а не программой и в которых Могут отклонить по тем или иным основаниям этого предложения. Ну, в міністерстве взагалі говорять, знаєте, їхній такий лозунг – це прозорість и публічність. Чи матимуть якийсь доступ, там, журналисти, представники громадськості, взагалі, до ось цих тендерних електронних ну, от... закупівлей, перевірити ту информацию. Вот, вот понимаєте, вот еще один минус этого нового закона, даже от старого 2014 -го года. В, в законе 2014 -го года э, было прописано, что на момент раскрытия предложений, вот да, где самое основное, где теряются документы ну, из предложений и поэтому отказываются от участия, что не хватает какой-то справочки, либо не прописано. В, 4, в законе 2014 -го года э, на раскрытие документации интернерной могли присутствовать как ну, э, общественный контроль. Эта статья прям так и называлась. В этом законе этого нет. То есть сами работники, ну, участники, члены Забула... тендерного комитета, они будут раскрывать эти предложения и смотреть, что там есть, чего там не хватает. Забула, не нахутила, и у нас вот такая цикава. Цікаве ну, питання, от это у них уже, наверное, спрашивать, почему весь такой позитивный закон з такими небольшими, или наоборот, большими замечаниями. А що з приводу взагалі відносин між, там, замовником та учасником? чи можна взагалі говорити про здорову конкуренцію? так? Ну, смотрите, если мы говорим об открытых торгах, то есть э, здесь как бы ну, основной вид закупок, который должен быть, это э, открытые торги. Он, это во всех законах, в принципе, так и было. Но ну, вот начиная с 2014 года очень много ну, доходило по разным оценкам до 50% закупок проводились по переговорной процедуре. Это такой себе пережиток закупки одного участника, о котором часто также говорили раньше, что это была очень большая составляющая всех коррупционных закупок через данный вид процедуры закупки. Очень быстро и у одного, и неизвестно как. Потом уже по факту. Ну, выставляется на сайте, мы купили у вот такого-то предприятия такой-то товар или будем получать такие-то услуги, но это все по факту. Вот. Вот. И сейчас также, вот за последние годы, 50% по этой переговорной процедуре, которая сама по себе, и об этом говорилось еще очень давно, даже Конституционный суд оценивал и говорил, что это не способствует конкуренции, переговорная процедура. Это по сути есть закупка у одного участника. Там о конкуренции уже говорить не приходится. То есть кто-то из членов тендерного комитета ну, ну, допустим, интернет, и сказал: а, вот-вот. Такая-то фирма, она производит, мы вот купим, нам надо срочно, потому что вот сегодня выпал снег, да, соли нет, ну вот мы соль там завтра надо уже купить. Ну, к примеру, привожу, почему срочность да, нужна. Вот покупается эта фирма, делает соль, она хороша. Все, вот, купили. Ну, а не факт, что у той фирмы есть соль, откуда она ее покупает, и по каким ценам, это потом по сваку доказать. Ну, завысили, ну, мы ж мониторили, вот распечатки, вот такие цены предлагаются. В принципе, вроде Само как средняя рыночная. Да, а это основная из... Э, ну, откуда берется? Завышение цены – это самое основное нарушение. То есть не рыночная цена. И даже как бы не говорили о том, что 2010 года закон он очень плохой, но там был один из принципов, на который могли правоохранительные органы потом обжаловать такие договора – это превышение, я не помню дословно, как там эта норма называлась, превышение средней экономической стоимости. Это хотя бы была единственная зацепка, что нарушен этот, этот принцип, можно было обжаловать. Сейчас этого нет. То есть сейчас, даже когда есть завышение цены, Органы обжалования, то есть правоохранительные органы, которые защищают интересы государства, не лишены даже такой возможности обжаловать, потому что превышена цена. Только об этом говорим, что завышена. Ну, может быть, под напором общественности, если его действительно не сбавлять этот общественный контроль, только тогда можно будет чего-то добиваться и сами. Э Предприятия, которые заказують, проводять процедури закупок, они, может можуть будут отказываться, но хотя хоча це отношения, там уже сам победитель буде говорити. Обращайтесь в суд, и пусть суд решает, тому що це договорные отношения. Всіх все устраивает. На вашу думку, як можна мінімізувати саме ризики на кожному етапі на етапі встановлення ціни вартості, на етапі саме кваліфікації документації, на етапі ось цієї тендерної комісії. Смотрите, я думаю, что должен быть, во-первых, либо в законе, либо, ну, в законе так детализировать нельзя, но либо на разъяснение ä, закона должны быть под законы нормативные акты, это вот те же постановления Кабинета министров, в котором будет утвержден порядок ä, определения этой цены. То есть сейчас, если мы говорим, даже при, ну, когда правоохранительные органы проводят проверки, то есть как вы пришли к такой цене, что вот это, ну, так, ну, как в законе прописано, ожидаемая стоимость закупки, как вы пришли. Мы посмотрели вот в интернете, то есть, а это должно быть четко прописано, что для того, чтобы определить цену, проводятся такие-такие поэтапно такие действия. То есть созваниваются рекламы, поставщики выходят на поставщиков, то есть вариантов несколько, но это должно быть прописано, чтобы потом можно было у тендерного комитета спросить, а как же вы пришли к такой цене, что она у вас завышена на 30%? То есть алгоритм должен быть четко прописан. Также следующий этап это технические документы, о том часто говорят, что э, отсеиваются ненужные участники из-за того, что у них предложение не соответствует технической документации. Опять же, ну, доп, допустим, возьмем пример, там, спецформа для, для коммунальщиков, да, то есть там под конкретную закупку говорится, что там перчатки должны быть там, 5 сантиметров в длину, там 10 в ширину, ну, грубо говоря, не абсолютно. А им присылают другое. Нет, на уровне тогда ГОСТов, либо должно, либо стандартов государственных утверждено, что форма там работника такая, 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 чтобы каждое предприятие, которого человек, у которого есть станки и база, он посмотрел ГОСТ, что форма для такого-то сотрудника должна соответствовать таким-то критериям. И подавал, что я сошью такую форму, а не под каждый кон конкретный тендер, каждое предприятие у нас выбирает свои перчатки, кому нужна какая обувь, кому нужна. Абсолютно все плавающее. То есть это должен быть определенный утвержден стандарт, исходя из которого человек, который хочет принимать участие, есть государственный стандарт, я согласно стандарту пошил там форму, одежду и все остальное и выходит на торги. То есть тогда когда будет единый подход, здесь уже будет сложнее э, варьироваться и подыскивать своих ну, определенных участников. А что с правдой комиссии? Ей треба ликвидовать, взагалі забрать, Комиссию, тендерный комитет? Угу. Нет, она в принципе нужна, потому что все равно ну, программой должен человек руководить. Но здесь надо либо прописывать им более четкую ответственность, потому что, ну, смотрите, в законе вроде есть фраза, что ответственность за деятельность комитета несет его... Ну, председатель. Но, опять же, а потом, когда мы при, приходим к тому, или правоохранители, когда приходят на проверку, и говорят, так у вас же завышена цена, а председатель говорит, так подождите, коллективно же принималось решение, голосовали. В уголовный кодекс не предусматривает уголовную ответственность, не предусматривает коллективной ответственности. Поэтому сложнее. То есть здесь для такого, ну, допустим, в частности, мы предлагали, что для переговорной процедуры, как она и прописана, что она должна использоваться как исключение, должна быть ответственность, либо решение первого лица. Будь то, если это министерство, министр, либо если это администрация, Администрация, то глава администрации исключительно, он берет на себя персональную ответственность, надо срочно, надо быстро, пускай подписывает соответствующее распоряжение о том, что будет проводиться переговорная, и тогда ее применяют. То есть тогда э, персонафицировать ответственность, так сказать. То есть комитет, в принципе, он нужен, но надо четко прописывать критерии их ответственности, чтобы не было, э, ну, так скажем, расплывчивости или двоякости. Может, позволить, это, чтобы все-таки и громадские организации, и журналисты брали участие в заседании комитета? И это в том числе, потому что если не будут придаваться огласки, все всегда ж как... Заседание тендерного комитета, как было раньше, это же закрытое такое, клуб своих совещаний, то есть сидят члены, могут допускаться представители фирм, ну, и они должны, как бы это все было прописано, что они могут присутствовать, ну, допустим, там за день до... Или за два, или за три дня, до, до, до момента открытия должно быть в среду в 10, переносится оно там. в Среду на 9, да, и те, ну, добросовестные участники об этом не знаю, не приезжают, а на комитете никого нет. ни общественности, ни ні журналистов, никого. И никто проконтролировать, что там будет с этими документами, открываться как никто не может. Поэтому это в том числе и эта норма была. Но видите, в новую закону почему-то ну, не знаєш. На принесла. жаль, чомусь так і забрали. Володимир, я дякую, що ви сьогодні були гостом нашої програми. Наш час завершився. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. Нагадаю, сьогодні гостом нашої програми був юрист громадської організації публічний. Аудит Володимир Тарчинський. Ми ж з вами побачимося вже завтра. На все добре!